В цьому тарифі ви прибираєте диспетчеризацію. В правилах утримання будинку передбачена наявність такої диспетчерської служби. Ця диспетчерська служба здійснює контроль за виконанням робіт, аварійні ремонти, тобто це дуже такий ефективний механізм, який здійснює нагляд за виконанням робіт. Зараз ми його ліквідуємо. Хто буде здійснювати контроль? Хто буде виконувати вести журнал перевірки, хто це буде робити? Як буде, Згідно з яким нормативним актом буде здійснюватися взагалі контроль за цим видом робіт? Ну, фактично, Дякую, фактично, фактично, наше, наше підприємство має дисплечеську службу в ограниченому режимі. Систав його входить в входит маслів. и пять диспетчеров, которые по скользящему графику должны кровосуточно э, сидеть в кабинете и принимать звонки наших всех потребителей с этими проблемами. <свят> Условно к ним мы добавили сантехника и электрика, которые у нас тоже в штате есть. Хотя есть еще энергетики, которые вместе с электриком обеспечивают э, объекты недвижимости. Ну и там, где есть проколы по э, внутридомовым

и их отчеты о выполненной работе проверяет э, планово-технический отдел, который состоит у нас из силы фили... технический отдел, который у нас состоит из силы человек, инженеров э, первой этого категории, которые обязаны проверить все подвалы, все крыши и все места работы, которые, на которых в прошедшем месте выполнялись эти работы я вам выше сказал о том, что на сегодняшний момент мы имеем больше на готовых работ, поэтому сложно их и проверять. Вот отчет теплосети за прошлый месяц, он составляет 4 листа, и там повторена одна и та же фраза, что они делали на каждом месте. Осмотрели, проверили, подтянули, проверить осмотр. Главное, главный показатель в их работе, потому что это То, что делают... Сергей Федорович, но ну я так и не получил ответ. Правилами предусмотрено, что контроль за термином выполнения работ, за якостью выполнения диспетчерская служба. Кто у нас будет действовать контроль? Контроль за качеством работы выполняет план технический отдел. Так, а в правилах предбачена наявность диспетчерской службы. В правилах предусмотрена не наявность диспетчерской службы, а предусмотрена наявность системы специализации и людей, которые ее обслуживают. Мы, к сожалению, не можем обслуживать то, чего у нас нет. И боимся э, разрушивания вот, вот этой статьи, которая была у нас в прошлом э, тарифе. потому что мы не сможем доказать любому проверяющему, что у нас имеется система диспетчеризации. Ее не просто её нет просто не в наличии. Хотя люди, которые ее обслуживают, остаются в штате, и они будут делать ту функцию, которую делают. Спасибо. <связь> мы провели переговоры с Харьковым и о том, что абсолютно справедливое замечание по диспетчеризации, которая которое на наш взгляд, она должна быть обязательно. Это перспективный вопрос, над ним работаем. Сегодня должны быть выделены средства из областного бюджета на капитальный ремонт лифтов. Мы претендуем на серьезную сумму средств, в том числе и на диспетчеризацию, которую мы говорим. То сегодня Сергей Антонович говорит, ну, самые скрупулезные детальные расчеты, причем и по состоянию, и по содержанию тарифов, и по вертикалям, и по горизонтали. как вы помните, мы с вами давали. если только наступаем, э, целесообразность экономического обсуждения изменения тарифов, мы на эту тему говорим. У меня огромная просьба с пониманием, ну, в принципе, я, это не претензия, то есть, если его нету, мы не имеем права брать средства. Для меня, по извините, тоже вопрос. Вот акцентирую внимание, 30 домов одна и та же, у которых нет централизованной канализации. Что работает? Ну что делать? Тариф отдельно у каждого дома. Тариф отдельный, Сергей я и сказал, 80 гривен плюс на человека. Понимаете? То есть, ну, максимально э, к жизни э, пытаемся э, эти цифры э, э, подать. Э, а расчеты происходят, естественно, на основании нормативно-правовых документов, положений и всей процедуры.